Здравствуйте, с вами канал Кулинария Мое Все. Сегодня вам расскажу, как избавиться от кашля при помощи картофельной лепешки с содой. Для начала возьмите 2 картошины, обычной мундире, не очищая. Сварите их до полной готовности. Берем ее и толчем толкушкой. Этот способ очень старый, еще маме моей педиатр подсказала, когда я была маленькой. И вот так она меня лечила. Вы не смотрите, что у меня много картошки. У нас тут всех какой-то вирус свалил. И вот уже, слава богу, картошечку такую мы 2 дня сделали. Вот 3-й день, и уже кашель уже пошел у нас на спад у всех. Я желаю, чтобы вы никогда не болели. Надеюсь, вам такой способ тоже поможет. Теперь смотрите, на 2 картошины берется 1 столовая ложка соды. И теперь еще раз или толкушечкой растолочь еще. Так, немножко шипит у нас сода. Вот. Я добавляю еще, потому что у меня много здесь картошки. Дальше что мы делаем? Вот картошечку я всю перемешала с содой. И выкладываем мы ее или на марлечку, но я беру байковую такую салфеточку. Такую лепешечку делаем. Накрываем. Так. Вот. И на грудки ложим вот этой вот частью, где мы положили. Когда она, знаете, будет не сильно такая горячая, как сейчас кипяток, а вот, ну, довольно теплая. Прикладываем к груди и сидим, пока она не остынет. Еще платочком замотать сверху. Только не в области сердца накладываем. Я вот полотенечко там накрываем еще сверху. Ну, вот так. Только при температуре этот способ ни в коем случае нельзя делать. Температуры быть не должно уже. Тогда мы делаем прогревание. И вот так вот 2-3 вечером перед сном это делать, чтобы потом уже не бегать, когда прогреемся. Ну вот и все. Способ уже наш готов. Я надеюсь, он вам поможет, и вы не будете болеть, и кашель пройдет у вас быстро. Ну, такой можно делать способ до 4-5 раз. Смотрите, как там по состоянию здоровья. Все, спасибо вам за просмотры. Я желаю всем здоровья искренне, от всего сердца.